Из служебной характеристики. Храпов Сергей Иванович. Родился в 1980 году. Образование высшее, профессиональное. В Одинцовский узел связи был принят на работу в 2000 году на должность электромонтера линейных сооружений. За время работы проявил себя активным, энергичным. Пользуется заслуженным уважением и авторитетом у коллег. Неудивительно, что Сергей Храпов в 2010 году был назначен начальником линейно-технического цеха, и сейчас у него более 100 подчиненных. Только человек, который знает работу с самых азов, а Сергей Иванович начинал свой трудовой путь с должности электромонтера, а затем год за годом двигался вверх, может так относиться к ней с такой ответственностью и с такой любовью. Меня взяли на должность электромонтера линейных сооружений. В мои обязанности входило, так как я метролог, это измерение параметров характеристик сооружений связи, в большей степени линейных сооружений. Это кабелей связи. Также входило первичное подключение, вторичное подключение абонентов. А инженером, когда я уже стал, я стал руководить группой технического надзора. Она подразумевала под собой сохранность сооружений связи, за которым мы следили. От протяженность наших сооружений это более 500 километров линий связи. И в мою работу входила грамотная организация и составление планов профилактики обхода сооружений связи, которые проложены под землей, проложены поверху, установка столбов, чтобы их не рвали, чтобы все было хорошо. Мне моя работа нравится, так как я прошел эту работу с самых низов, знаю всю работу, начиная от электромонтера линейных сооружений до начальника ЛТЦ. Свою работу люблю, считаю, что я ее грамотно и умело выполняю, поэтому мне очень сильно хотелось бы на ней проработать до старости. В детские годы Сергей Храпов мечтал стать футболистом. Все детство играл в футбол, закончил высшую спортивную школу футбола. Но все сложилось иначе. Поступил в МТУСи, а придя на практику в Одинцовский узел связи, так в нем и остался. Однако выбор профессии был не случайен. Родственники тоже связисты. Я пошел по потомственному направлению. Мой отец работает вместе со мной в моей организации. Также у меня и тетя, и дядя также потомственные связисты. Сергей Иванович с огромным энтузиазмом рассказывает о своей работе, с удовольствием объясняя все тонкости и сложности, подчеркивая ответственность, которая возложена на его отдел. Становится понятно, человек на своем месте. Это отмечает и руководство Сергея Храпова. Одинцовский район – один из наиболее сложных в Московской области по протяженности, по количеству абонентов, по количеству VIP-клиента. Сергей Храпов – самый молодой начальник цеха на веренной мне территории. Работает давно, начинал он с самых низов, работу знает от и до. Я думаю, что у него большое будущее. Человек болеет за свое дело, ненормированный рабочий день, значит, выходит в субботу, воскресенье. У нас такая работа. Считаю, что он на своем месте. Анна Анненкова, Дмитрий Цибулевский, телекомпания «Одинцово».